Автобетон-насос Zoomlion на базе Scania. Надежный, мощный, устойчивый. Объем бункера 550 литров. Высота загрузки 1540 мм. Высота подачи стрелы свыше 56 метров. Подача в горизонтальной плоскости свыше 51 метра. Стрела разделена на 6 секций, длина которых от 4 метров 75 сантиметров до 11 метров 40 сантиметров. Максимальный объем подачи 170 кубометров в час. Скорость работы насоса обусловлена мощным двигателем. Его мощность составляет 332 киловатта или 450 лошадиных сил. За подробными характеристиками звоните нашим специалистам.